ребята, с вами Никита99, и сегодня я вам покажу, как строить вот такой вот камин. Давайте посмотрим, как он работает. То есть поджигаем. Если хотим все смыть, то есть потушить, так вот делаем. И все, ребята, можно заново. Так, давайте начнем тогда строить. Нам для этого что понадобится? Нам не понадобится. Так, кнопочки, зажигалка, любые блоки, ну, с чего будете строить. Железные прутья, опять полублоки любые. Камень, раздатчик и вода. Так, давайте начнем. Для начала мы строим вот так вот все пробиваем. Таким вот образом. Так, теперь сюда любые блоки, чтобы так поставить. Так, все, ребята, выбираем, входим, закрываем. Это вот так вот. И вот так вот. Все. Наш камин почти готов. Камин очень легко построить, вы уже поняли. Так, ну так вот, как вы хотите, накрываете, еще ставите. Я же так просто закрою. Вот так вот. Здесь как-то так сделаю. А, самое главное, нам нужны зажигалки. Ну, я вот так поставлю. Так. И здесь тоже зажигалка. Так, все, закрываем, теперь я сделаю то же самое. Ну, форму вы уже сами там как хотите. Так. Так получается. Нет, вот так я делаю, да, по-другому. Там неровно. Да, вот так, ребят, все. Все вот так. И вот сюда, вот в этот ставим воду. Одно ведро достаточно. И закрываем это все. Так. Теперь берем кнопочки и ставим вот здесь. Но это тут не обязательно, но это для декорации. Так, дальше смотрим. Поджигаем и тушим. Все работает, ребята. Давайте, не знаю, просто так застроим, чтобы вы видели, как можно его строить красиво. Ну, то есть, как и здесь вот я сделал, люблю такую типа. Ну, на этом мы будем заканчивать. С вами был Никита99. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока.